Уже, уже все забыли Эвертон. Сейчас мы находимся в сборной, так что сейчас у нас э, дела сборной на первом плане. Уже все, Эвертон это уже история. Понимаем прекрасно, что Испания в плане, наверное, там, техническом, да, если брать индивидуально, то ну, игроки играют в топ-клубах в, топ в, в Европе. Где-то если мы будем играть. Каждый сам за себя, то у нас вряд ли что-то получится, поэтому нужно командными действиями грамотно перемещаться, обороняться, терпеть, наверное, и где-то воспользоваться своим шансом забить. Я думаю, в сборной никто уже давно не смотрит, кто из какой команды. Вы видите, какой здесь коллектив, и никогда не было Днепр, Шахтер, Динамо. Когда мы приезжаем в сборную, все, все забывают, кто из какого клуба. В сборной мы играем за, за нашу страну. И... А клубные дела отходят на второй план.